Всем добрый день, всем мирного неба над головой, всем 36.6 Хочу рассказать опять тему Киев-Постранце На сегодняшний день опять же были споры с водителями Спасибо некоторым водителям, помогли мне понять все-таки как работает Сейчас вместо второго табельного, если ты работаешь сверхурочно то есть, опять же, в каждом депо работает своя черная бухгалтерия. Если, там, ну вот возьмем депо Шевченко, если ты э, работаешь с выходного, тебе оплачивается вдвойне. Но депо Шевченко пытается сделать так, чтобы у тебя было меньше выхода с выходных, и э, набирают подработчиков. И подработчики перекрывают это все. И, то есть, депо Шевченко практически работает законно. Взять подурське депо или депо дарницю получается, що люди работають там каких-то 8 годин в місяць вдвойне, остальное потом потім в одинарному розмірі. Ну, то есть в каждом депо, я ще раз скажу, своя бухгалтерія, повністю своя бухгалтерія и Я общался с водителями и депо Шевченко, и депо Дарница, и Подольское депо. И я понял только одно, что в э, каждом депо, опять же, своя бухгалтерия. Даже когда я работал, была своя бухгалтерия. Вот. Ну, теперь поехали э, дальше. Э, опять же, были вопросы по поводу нового ну, генерального директора. Я вам могу сказать одно. Это все прикрытие. Э, Знаєте, як Литвина в <кій> Литвина в тіні, ви ж розумієте, що Литвина ставить свою команду, то есть женщина, эта, которая яка генеральна директорка ППІ Посланців, на ТВО тимчасовий тоже робітник. <кій> Людина, по-перше, по законодавству України, ТВО не несе ніякої матеріальної відповідальності. Це, по-перше, по-друге, Опять же, противозаконно э, людей назначают генеральными директорами. Потому что даже Левченко был э, противозаконно э, назначен генеральным директором. Почему? Потому что мэрия э, за три или за четыре дня, я не помню, не буду брыхать, но за неделю где-то был э, выдан э, закон, что если ты хочешь быть там или директором, или генеральным директором, или, или, или. Ты подаешь свои документы на конкурс. И на конкурсе рассматривается твоя кандидатура. Если ты ее выигрываешь, ты становишься или директором, или генеральным директором КПК. Вышел этот закон, и Левченко все равно продвигают без закона, без конкурса продвигают генеральным директором. На сегодняшний день это происходит опять же тоже, то есть кого хотим, того и ставим, нужных, ненужных людей. Так что вот как-то так. На сегодняшний день женщина, ну мое мнение, какое маленькое мое мнение, но я скажу, выскажу свое мнение. Эту женщину поставили, э, скорее всего, что временно тоже, а может и на постоянно. Посмотрим, фортовая она, не фортовая, будет много внимания от правоохранительных органов или не будет э, много внимания. Но я вам еще раз говорю, она не керует э, э, КП Киевпостранс, э, сидит де, э, господин Литвинов и командует этим КП. Людина, я ще раз кажу, просмотрите її біографію. Людина була чуть там не головним по проведенню тендерів. Я вам ще раз кажу, на тендерах сидять свої люди. Це все вже давним-давно зрозуміло, як в Україні проходять тендера. І виграють ці тендера той, хто, е, ви ж пам'ятаєте, е, я забув, як його фамілія, е, неоднократно світилася КПК по странствам, був е, директором Киев Парк Сервис. И вот его дядя там выигрывал постоянно, дочерняя компания выигрывала постоянно эти тендера. <coughs> На сегодняшний день тоже плачевное состояние, как в Подольском депо, так и в депо Шученко, и в депо Дарницы, и в троллейбусных парках не хватает запчастей. Вроде бы как бы и денег не хватает, и запчастей не хватает, ни на что ничего не хватает. Сегодня на сегодняшний день критическое состояние транспорта, оно было всегда критическим, сейчас оно еще хуже, хуже, хуже становится. То есть опять неизвестно какие-то тендера разыгрываются, какие-то тендера выигрываются, какие-то тендера рассматриваются э, на эти запчасти, но нет ни запчастей, ни денег. Как-то так, э, то есть, ну и по поводу опять же второго табельного я могу сказать коротко и ясно, что в все-таки были люди обмануты. И люди те, которые проработали, но уволились. Я имею, ну, насколько я понимаю, человек имеет право на какую-то компенсацию от КПК в постранс. Но я так понимаю, это только через суд, потому что не имеет права КП выдать человеку, который никакого отношения уже не имеет до КПК в постранс Вот. И Якость так получается, ну и э, по, вы знаете, когда я увольнялся, э, меня проверяли мои больничные, проверяли, э, вообще законно это было, незаконно это было, э, слава богу все проверено было и меня никто не наказал, потому что все было законно, я спокойно, я даже не переживал за это, но за моей за моей спиной это делалось, я даже не знал это, потом уже мне позвонил человек и говорит на тебя объявили травлю, хоть я уже и уволился, так сказать, по киеву посаданцев вот теперь я за вами похочусь. Мне очень интересно. Я хочу, э, во-первых, полностью сделать перерасчет по своим отпускным э, в Подольском трамвайном депо, потому что госпожа Елена забыла ее фамилию, которую по-хорошему похвор... по просили уйти. Ну это я же говорю, Подольское депо это мафия. Мафия, которую раздолбать нахрен надо вместе с Николаем Ивановичем, который обворовывали, обворовывали людей и по отпускным, и по зарплате, и по всему. Когда приходил, приходил в бухгалтерию и доказывал, что тебя обманули, там, в отпускных, там, в зарплате начинали тебе грузить там, по полной программе. И потом э, просто дешевле было оттуда выйти и сделать сюда. Я дурак, ты умный, я дурак, все. И уйти оттуда. А на самом деле, ну, не в обиду Николаю Ивановичу, Питань багато, до него, опять же, и багато до бывшего бухгалтера, которая разворовала депо, разворовала людей на э, так, пару сотен тысяч гривен, если не троек. Э, и людину тихонечко звільнили, и людина спокойненько ушла себе. И, и кто будет ответить за это все, не, не ясно. Но ну, будем стараться. Будем стараться э, уже через две недели, ну, после Нового года. Нанимается адвокат, и адвокат будет работать с КПК в Пострансе, сотрудничать. Вы же хотели меня нагнуть с больничным, но теперь нагнул вас я. И по отпускным, и по второму табельному, и по всему. Filter 6.6, подписывайтесь на мой канал, дальше будет интересно. Ребята, вам хочу посоветовать, работникам КПК в пространстве. боритесь с этой мафией, потому что вам работать еще. И вас нагибали, нагибают и будут нагибать и дурить. За вами ваше будущее.